О, здорово, ребят! Че, подглядываете за мной, да? Ну че, я сегодня на рыбалочку приехал с ночевочкой. Прекрасное, ребят, место. Я здесь рыбачу постоянно, частенько точнее. Если вы смотрите, конечно, это место узнали. Ну, по традиции, здесь, конечно, сейчас соберу мусор. Мусора очень много оставляют отдыхающих, к сожалению. Сегодня задача отдохнуть, пообщаться с природой. Буду рыбачить на фидер. Мирненькую рыбку будем полавливать. Вот, что-нибудь приготовим, буду снимать. Ну, в общем, все как обычно. Давайте, садитесь, ребят, поудобнее и погнали! Есть прикормочка у меня. Два вида: червячки, опарики. Где-то кукурузка еще завалялась. Есть, в принципе, все. Ну все, 3 палочки закинул. Червяк, кукурузка и опарыш. Дистанции разные, буду экспериментировать, подбирать ключик. Смотри, где, что, да как. Только-только, и вот сразу плотвичечка. Неплохая. Надо на сковородочку подналовить рыбки жареной на берегу. Друзья, еще одна плотвичка. Хорошенькая такая, сковородочная. Рыбалка началась. Ну что, начнем готовить. Ставим сковородочку на плиточку. В сковородочку отправляю соленое сало, нарезанное кубиком. И сразу же шампиньоны. Специально выбирал маленькие, я их уже помыл. Сюда же к сальцу. Обязательно к салу и грибочкам, луковицам. А теперь чесночок. Ну а затем, конечно же, яички в эту историю разбиваем. 10 штучек домашних хвостил теща любимая. Яичками. Смотрите, какое яичко интересное. Не знаю, камера передает, нет. Ну, вот для сравнения сейчас возьму, смотрите. Зеленый какой-то, зеленым оттенком. Его разбивать даже жалко. Выпью сырым. Ну все. Блюдо готово. Ну что, друзья, под маленькую чарочку хочется поздравить самого себя с выездом, с ночевочкой. Прекрасное место, друзья. Так что выезжайте на рыбалочку, ребят, ловите рыбку. Бам!
Вот, с ребятками познакомился, кидает. Передавай интернету привет. Вот так. Вот так. Посмотри, какая. Она видна все равно. Гляньте, хорошая. На ультралайт парень вытащил. Красавчик, молодец. А вот дядя Федор приехал вновь. Да, мы привыкли, у нас кровь поганая, блядь. Вот ребятки пришли, ловят щучку. Ловите рыбу. Поговорили немножко, зажили-были, не хуже. Они сейчас пойдут дальше. Компания все-таки, кто ищет, тут всегда найдет, да? Ловите рыбу правильными снастями. Однозначно. Не балуйте. Лук, да. Луку взял, морковку взял. Морковку тоже брал. Картофель, перчики, все есть. Рыбы нет. Вот, дядя Федор приехал вновь. Ребята, природа, красота. Ручеек, который мы почистили в прошлый раз, журчит. Прям здесь слышно. Мы на том берегу были. Здесь прям слышно. Поэтому, ребят, чистите источники. Давай, дядя Федор, за источники. За источники. Ух, какая! Селедочка подошла. Вот это кайф. Как ты клюнула, хорошо. Ого, прям Хорошая, да? долбила конкретно. Была поклевка у дяди Федора, пока мы тут что-то разговаривали. Не успели засечь кукурузы. Ребятки, уже завечерело. И прям отличная плавичка, гляньте, подошла какая. В принципе, жареха есть, но На жарюху есть, но мы будем собирать на завтрашнюю уху. Класс. что они твою кукурузу там жрут собаки. Вот что мне не понравилось. Да, Федор, чуть поснимаю тебя. Тоже. Отдыхаем классно, да, дядя Федор? Как раньше командир батальона в армии говорил, если с одной спички не зажжешь костер, толку от тебя не будет. Поэтому... Глянь, дядя Федор, вообще зачет, что на дискотеке, ё-моё. Смотрите, ребята, светодиодная лента продается в магазинах 12 вольт. Можешь сделать хоть вот такой кусочек, хоть Вот такой. 10 метров. Класс. 7 ватт на 1 метр. Пойдет. Ай, глянь, они аж в уши лезут. Ё-моё, блин. Холодный свет. Кстати, я одну проглотил. Уже? Угу. Ну вот так вот с дядей Федором мы сегодня отдыхаем. Костер. Немножко рыбку ловим. Что может быть лучше? Когда-то давным-давно, сейчас упоминали тоже, День пионерии. Угу. Я еще помню песню. Цветей с кострами, синие ночи, мы пионеры, дети рабочих. Класс. Костер — это не только тепло, ребят, но и свет. На берегу прекрасной реки. Я говорю, зеленые не будут гореть, а дядя Федор говорит, когда есть температура, гореть будет все. Глянь, и зеленые пошли. Правильно, дядя Федор? Угу. Ребятки, доброе утро. Не знаю, доброе нам нет. Такая ситуация получилась, что проснулся. На коленку встать вообще не могу, короче. Она вчера ныла, что-то грызла. У меня проблемы с коленом просто.
И вот проснулся, она просто болит, не знаю. Не знаю, что делать. Собирать нужны и палатки, и фидеры. Не знаю, буду снимать, не буду. Сейчас, может быть, чуть расхожусь. Поэтому, ребят, извините. Сейчас что-то буду думать. Как добираться до дома. Вообще не могу ходить. Поэтому извините, ребят. Ребятки, коленка болит, но селедочку все-таки поймал. Гляньте, какая селедочка. Классно. Как обещал, друзья. Сырое яичко с утра. Прекрасно. О, друг, давай, иди сюда. Ты чей? Ты чей-то, да? На, Боб, иди сюда, на. Рыбку дать? Еще одна, ребятки, селедка. Гляньте, какая. Коленка побаливает. Ну, ловлю, а что делать? Рыбалка, может быть, подлечит. Ребят, ну нет. А что-то да попалось. Хорошая селедочка, хорошего размера, гляньте, какая. Как говорится, на сковородочку. Ну что, друзья, вот такая рыбалочка у меня получилась. Утром ничего не снимал, планы чуть изменились, разболелось колено конкретно. С трудом собрал все вещи. Вот, чуть поклевывало, ну, уже было не до рыбалки. Поэтому, ну, такое бывает. Поэтому, ребятки, всем спасибо, что смотрите, поддерживаете. До новых встреч, ездите на рыбалку. Всем добра, мира, будьте здоровы, берегите себя.